Друзья, здравствуйте! Меня зовут Дементьев Евгений, я руководитель компании «Альпийский дом». Мы занимаемся проектированием и строительством индивидуальных жилых домов, и я вам представляю типовой проект одноэтажный под названием «Муранка». Этот одноэтажный дом имеет 3 спальни, и он предназначен для участков, которые ориентированы на север-юг, когда ваш задний двор имеет выход на север. И тогда терраса должна быть с южной стороны, то есть перед домом. Вы заходите, и у вас первое, что вас встречает, это терраса. Вот такой особенный дом, хоть и типовой. Вот. Он соптимизирован с точки зрения конструкций и используемых материалов. Это также дом, с одной стороны, по современным трендам, с другой стороны, он выглядит как классический дом. Поэтому для тех, кто любит классику, этот вариант больше подойдет. Итак, давайте посмотрим, как он выглядит. Сейчас мы запустим видео. Посмотрите, как я уже говорил, есть терраса. Она 22 квадратных метра, она большая. Там можно поставить отдельный диванчик, столик, и при этом также уместится обеденный стол. Дом имеет, как и все наши типовые проекты, вывешенный стеновой блок, то есть цоколь немножко у нас притоплен, и, соответственно, в это место можно разместить подсветку, и ваш дом будет как бы парить над землей. Вы влюбитесь в этот дом, если его построите. Ну и, наверное, постепенно переходим к тому, как наш дом выглядит внутри. Хотя я, наверное, сейчас упомяну тот момент, для чего нужен типовой, почему нужно использовать типовые проекты. Потому что они оптимизированы, потому что вы не переплачиваете за ненужные обрезки материала, которые выбрасываются, потому что вы не платите за бесполезные квадратные метры, которые могут быть в проектах, которые люди делают под себя. Я много таких проектов наблюдал. Соответственно, эти проекты можно использовать для строительства в ипотеку. И мы аккредитованы в нескольких банках, в том числе Дом РФ, Сбербанк, Россельхозбанк, Альфа-банк, основные наши банки российские. Давайте тогда вернемся теперь к планировке. Мы заходим, попадаем сразу на террасу, как я вам уже рассказывал, и дальше входим в тамбур площадью 5 квадратов, достаточно просторный, там умещается шкаф. Дальше мы попадаем в холл. Соответственно, у нас 2 спальни изолированные относительно кухни-гостиной, и одна спальня имеет вход с кухни-гостиной. Кухня-гостиной 26 квадратов, там прекрасно умещается и обеденный стол, и кухня, и гостиная, и даже камин в этом доме есть. Спальня 15 квадратов хозяйская и 2 детские, которые находятся в удалении от гостиной. В этом доме 2 санузла уже. Соответственно, когда мы строили его, один санузел клиент решил переделать под техническое помещение. Здесь уже на ваше усмотрение. Чтобы не стоять в очереди по утрам, лучше оставить таким образом. Нет здесь помещения котельной. Котел располагается прямо внутри кухонного гарнитура. Его не видно, не слышно, и он не занимает места. Ну, вот такая планировка. И, соответственно, он подходит для участков шириной, начиная от 29 метров по фронту. Если вам нравится этот проект, нажимаете кнопочку, оставляйте заявку, и с вами свяжется менеджер и более подробно расскажет про то, что входит в цену, и как вам можно получить ипотеку с нашей помощью. Ну, или без ипотеки построить, что тоже очень хорошо.